Всем привет, вы на канале Честный Звук. Мне сразу хочется, как раньше, и что-то там, а тут другое совсем. Всем привет, вы на канале Честный Звук. К нам начали обращаться владельцы мототехники с вопросом, можно ли собрать систему в их мотоцикл на компонентах Урал. Нам тоже стало это интересно, и мы решили собрать свой собственный проект «Мото Гагарин». В качестве базы мы использовали мотоцикл Suzuki Intruder, потому что это чоппер, круизер, и на нем эта вся система будет смотреться более лаконично. Для установки головного устройства и фронтальной акустики мы приобрели универсальный Batwing. Сейчас можете его наблюдать без фронтальной крышки. Далее смоделировали и распечатали на 3D принтере посадочное место под фронтальную акустику и само головное устройство. Чтобы было где хранить вещи и установить нам тыловую акустику, мы приобрели задние кофры. Сама акустика расположилась в крышке, и мы изготовили сетку, чтобы придать вид заводского решения. Далее перед нами встал вопрос, куда установить сабвуфер и расположить усилительную группу. Для этого мы приобрели центральный кофр. Сабвуфер у нас расположился в нижней части кофра, но для этого нам пришлось вырасти немного в объеме. Усилители же расположились прямо в кофре под крышкой. Теперь поподробнее о самих компонентах. В качестве главного звена у нас процессорный усилитель, который управляет фронтальной и тыловой акустикой, также дает сигнал на сабвуфер. В качестве усилителя для сабвуферного звена мы использовали усилитель TT Compact 1.1600. Сам сабвуфер мы использовали Audison Prima APS-10. С головным устройством мы не стали мелочиться и установили 10-дюймовый TA-ACE CC3 2K. Чтобы нам не сильно вырасти в весе и дать мотоциклу громкий голос, мы использовали SQL-акустику Patriot Element 165. Данная акустика на неодимовом моторе, что дает нам и громкость, и легкость. В тыловой акустике у нас также установлен Patriot Element 165. Также, чтобы нам не потерять в качестве звучания, мы использовали высокочастотники Warhead SQ25. Сейчас наш проект уже подходит к завершению, далее вы сможете увидеть его на выставках и на автозвукосоревновании. Надеюсь, он будет радовать. Down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Red
На этом я с вами прощаюсь. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии и ставьте колокольчик, чтобы не пропустить наши дальнейшие видеоролики. We'll be right back.